Она о нем мечтала с детства. Он появлялся в детских снах и предлагал, склонившись, сердце. И было все вокруг в цветах. Летало платье белым пухом, фата стелилась над землей, и радуга плыла над лугом. Трава украсилась росой. И он, красивый и высокий, въезжал на огненном коне. И взгляд, влюбленный и глубокий, взрывал любовь в ее душе. Она любила все морщинки, улыбку, голос и глаза, в висках седую паутинку, и знала, что ему нужна. Вот только образ расплывался и удалялся с каждым днем. Но рыцарь верным оставался, и были счастливы вдвоем. Ей казалось, это сказка, мечта, пришедшая из сна, и будет грустная развязка. Проснется утром и одна. Казалось, все уже забылось, исчезли радужные сны, но вот нечаянно приснились его шаги из пустоты, а утром молнией разрядом сверкнули ясные глаза, и он был здесь, и он был рядом, и воплотились чудеса.